Всем доброе утро, с вами Андрей. Время 7 час, суббота. Я еду на барахолку в поисках сокровищ. Хорошие новости, что мой канал растет, много людей подписываются, смотрят, пишут комментарии, замечания. Я приветствую, если я говорю какие-то неточности, чтобы меня поправляли, учили, потому что век живи, век учись. Для чего антикваром заниматься? Это в первую очередь расширение кругозора, изучение истории тех или иных предметов. Это всегда полезно. Но есть, конечно, уже и хейтеры, которые появились на канале, пишут, что, ну, понятно, да, лежа на диване писать можно хоть что, потому что все мы лежа на диване эксперты с большой буквы. Но лежа на диване от этого знаний не прибавится. А вот когда человек ходит и смотрит, собирает, покупает, узнает историю разных предметов, вот здесь знания, они со временем накапливаются. Опыт дает о себе знать, и уже, ну, я, наверное, пару лет, может быть, так занимаюсь этим. Если, но, опять же, пару лет это сказать, наверное, сложно, потому что я занимаюсь не так профессионально, как другие. Я все-таки любитель. Это просто мое хобби. По выходным, когда у меня есть время, хорошая погода, я езжу по барахолкам. Разные барахолки посещаю. Но в основном это город Гамбург. Бываю в земле Шлезвиг-Хольштайн, в Саксонии. Еще где-то был даже в прошлом году, когда... Нет, позапрошлом. Нет, в прошлом году, извиняюсь. Ездил отдыхать в Хорватию. Был на хорватской барахолке. Между прочим, есть видео, зайдите, посмотрите. Очень интересно и такое душевное. Там люди все такие открытые. И классно с ними вот так общаться. Это вообще, даже вот если не понимаешь полностью хорватский, ну, как говорится, договориться всегда можно. И, кстати, завтра в воскресенье, завтра намечается у меня вообще марафон барахолок, потому что так получилось, что раз в месяц барахолка антикварная будет проходить в земле Шлезвиг-Хольштайн. От меня это буквально 3 километра. И в этот же день будет проходить, она раз в полгода проходит, на большой парковочной зоне, тоже там магазин Глобус возле меня находится. И там тоже будет барахолка, так что у меня будет марафон барахолки, барахольчик за один день. В принципе, там расстояние между барахолками, ну, 3-4 километра. Хочу посетить вот эти два рынка. Так что я думаю, что получится, если погода будет хорошая. Почему бы и нет, да? Рядом все в шаговой доступности, можно съездить, посмотреть, что-нибудь интересно найти. Так что вот такие планы у меня. Снимать я буду регулярно. Смотрим, подписываемся, пишем свои комментарии, свои поправки, свои советы. Может быть, какие-то хотели бы предложения внести. Так что жду ваших комментариев, пишем, подписываемся. Ну а теперь погнали. Ну, здравствуй, барахолочка. Давайте сегодня пройдемся, посмотрим, что здесь есть. Пивные кружки у меня как-то спросили в комментариях, сколько стоят. И сразу видите, как бывает, только написали, и уже они есть в продаже. Кто-то коллекционирует, и видно, есть интерес. Надо спросить, сколько стоит. Was kostet? 4 евро. Прикиньте, такая кружка стоит. Но это очень дешево, потому что они дороже стоят. Короче, смотрите, 4 евро, грубо говоря, можно за них получить, если так поторговаться, ну, 4, да, 16, ну, за 15 можно будет попробовать, там, за 10, если повезет. Вот. Я ими не увлекаюсь, это не мой профиль, так что вам просто назвал цену. Ух ты, мольберт какой красивый, старый. Ну, у меня он уже есть, так что можно даже вот такой мольбертик купить.
картинка есть. Ну, что-то уже знакомое. Надпись есть АМ. Где-то я уже такой встречал. Но это фанера, если что. Кстати, посмотрите. Музыкальный инструмент, барабан в коробке. Сейчас они все выкладывают, так что я пришел почти на открытие. Надо смотреть. Даже вон инвалидная коляска в продаже есть. Так, здесь уже новые, я вижу, в упаковках все лежит. Но это не очень интересно, все новое китайское. Время 7 час, но людей уже много на барахолке. Кто-то свои вещи только выставляет, кто-то уже купил и несет, тащит к машине, так что кипит жизнь здесь. Движняк идет. Ну что, давайте посмотрим, что здесь есть. Смотрите, пластинки старые есть, целая коробка. Кино. Так, это у нас открытки. То же самое альбомы с открытками, с письмами, с марками. Тема хорошая, но опять же это не моя тема, так что я вам просто показываю, что можно здесь купить. Вон целая коробочка лежит марок. О, подставка для чернил. А это старый сифон, я так понял. Ну что, пока ничего интересного не нашел для себя. Но это не значит, что что-то я пропустил. Ну, тут уже столько разных инструментов лежит. Ух ты, сегодня вообще целая коллекция приехала к нам в город. Обалдеть. Сколько кораблей. Я вообще в этой теме не понимаю. Но вот кто-то увлекался и собирал вот такие красивые, разные. Интересно, даже пиратские есть. Ну, ух ты, а тут еще и часы лежат. А часы вот так аккуратненько кто-то положил. Но они не такие старые, судя по корпусу. Не хватает самих гирь. Ну, вещи я сразу пропускаю, так что смотрю, где что-то интересное есть. Сегодня вот аккуратненько так разложили книги старые. Еще раскладываю, так что сегодня вообще тематика такая интересная. Пластинки рядом лежат.
Ох ты! Немецкие румтопфы. Ну, состояние так себе. Здесь трещина есть, полностью проходит, а тут состояние плохое. Такие подсвечники оригинальные стоят. А здесь посмотрите, это у нас компас. Старые фотографии. А под ней тарелка настенная. Кстати, интересно очень. Там посередине, если так присмотреться, конь. На коне сидит всадник с копьем. И он... Вы видите, да? Что вижу я? Так, ну вот смотрите, еще одна пивная кружка. Глобус, он же светильник. Пивные кружки сегодня вообще мне попадаются нон-стоп. Тут разная посуда, бокалы, декоративные элементы, безделушки маленькие. Ничего такого пока особенного не нашел. Так, ну что, давайте посмотрим, что может быть интересного в таком старом чемодане. Это вроде такой маленький гобелен в рамке был. Ну и все на этом. Есть одна картина на фанере. Ну, кто-то, может быть, сам рисовал. Где-то вот дом такой в стиле баварском, альпийском, наверное. Ну, такие старые вышивки есть. Давно такого не видел. Посмотрите. Все это вручную раньше вышивали. Это я помню, у меня у бабушки много такого было. А здесь вот так лежит. Откуда-то привезли. Ну и все на этом. Ну а в таких больших ящиках бывает тоже сокровища, монеты, старые пуговицы и тому подобное можно найти. Да и сам ящик очень красивый. Такой винтажный. Все аккуратненько разложено. Вообще красота. Так, а здесь как-то еще открывался этот сам по себе. Ух ты! Тут еще ниже есть ярус. Крутой такой столик швейный на колесиках. Кстати, неожиданно закапал дождик. Это как-то даже для всех было неожиданностью, потому что сегодня передавали без дождя. И теперь надо будет поторопиться. Так, вижу я уже отсюда есть автопортрет Ван Гога. Только мне надо добраться, посмотреть. Ну, это репродукция даже. Вот отсюда я вижу, что это репродукция. На самой картине есть специальная такая... Так, сейчас вам покажу.
он же Винсент, он же Ван Гог. Но репродукции нас не интересуют. А вот что там стоит за репродукциями, вот это интересно. Так, это у нас настенное панно. Ткань делали сами. Как-то оббивали. Что это такое? Два каких-то человека на сцене. Ну так себе, скажу я. Вот такие мне коняшки нравятся. Я бы купил, но вот какой-то злой дядька переломал все. Ну как так? Так, а если купить и попробовать склеить и замазать, как вы думаете? Он очень старый и оригинальный. Я попробую купить. Вас коштует? 10 euro. 5 евро. 5. Дай 5 возьму. Хорошо. За 5 возьму. И здесь я бы тоже купил, но... Блин, даже восстановить нельзя. Ну вы что? На корню все мои попытки к реставрации губите. Короче, одного беру я за 5. Его попробую немножко подделать, и он еще, может быть, сможет послужить. Моя первая покупка — это конь. Очень хороший английский стол. Я брал наподобие, только он был в разы меньше, и техника открывания, закрывания боковых створок, они такие же. Даже ручки такие же. А внутри еще можно посмотреть. Кто-то рисовал, да? Хорошо. Я бы его купил. В принципе, он в хорошем состоянии, но проблема в том, что он сильно большой для меня. И он нуждается в реставрации, ходит ходуном. И это, конечно, плохо, что окислились колесики, их надо отмачивать. Ну ладно, не буду рисковать. Оставлю я его. Ну что, любители старины, как вам такой настенный, самодельный? Ух ты, ребята. Это видно, что сам кто-то делал. А здесь вот следы видны, что все самодельно, красиво сделано. Издалека смотрится. Жалко, что он один. Было бы два, можно было купить как пару. Зеркало хорошее, с такой рамой, с золотистой, богатой. Но оно опять же такое здоровое. Was kostet Spiegel? 50 euro. Окей, данке. 50 евро. Ну что, за раму или за зеркало цена очень большая. Спросил, скидывать не хотят, так что я не расстраиваюсь, иду дальше. Знаю, что такие зеркала еще будут. Рама мне понравилась. Я бы купил даже зеркало не из самого зеркала, а из-за рамы, потому что рама старая. Туда просто зеркало вставили и все. То есть можно зеркало снять и поставить туда красивую картину. Что, давайте посмотрим, что здесь интересно есть. Хоть что-то такое красивенькое. Я уже это, по-моему, видел. Похоже, где-то я уже встречал. Так, картина маслом. Подписи я не вижу. Почему подписи нет? Вроде добротная такая картина. Здесь есть, но она где-то скрыта рамой. Дождь усиливается. Сейчас должна пойти жара. Торговля. Можно будет хорошие скидки просить в такую погоду. Я шучу, ребят. Конечно, никто скидывать сильно не будет. Но все-таки можно попробовать. Швейная машинка. Очень старая, еще и в чемодане переносном. Так. Весы классные. Вот весы мне просто нравится смотреть. Они такие старые, очень оригинальные. Даже есть вес на 5 килограмм. Блин, классно. Дубленка. Вообще шикардос. И сколько техники разной. Но я по часам не профессионал, так что вам покажу. Вы просто напишите в комментариях уже, стоит вообще такие часы рассматривать как покупку или нет. Или все-таки смотреть более старый и типа как из бронзы, да?
А здесь просто дерево. Ну, я думаю, что это все-таки начало 20 века. Так, а здесь у нас разные издания комиксов. Кто-то долго и упорно собирал все это. Ребята, у нас прогресс. У нас появился такой человек, ходит, хот-дог продает. У него есть даже такой интересный зонтик от дождя. Спереди сосиски. Все это вот так жарится. Was kostet sowas? 4 Euro. 4 евро? Ohne Getränke, mit Getränke 6 Euro. Окей, Ich 4 habe евро. Cola, Wasser, 4 евро Fanta, без Bonbon. воды, с водой или там кола, фанта 6 евро. Прикиньте, как классно. Sehr gut gemacht. Danke dir, mein Bester. Danke. Und läuft? Geht schon, ja. Я спрашиваю, как у него Besser дела? als, dass ich zu Hause sitze Ja. Samstag, weißt du? Ja. Das ist gut gemacht. Danke dir, mein Bester. Danke dir. Так что, ребята, он говорит, что лучше так продавать, чем в субботу сидеть дома. Вот цена 4 евро. Так, смотрите, часы есть. Пробую немножко посмотреть, рабочие или нет. Закрывается. Это верхняя часть, смотрите, как плохо закреплена. Так. Ну, вроде идут. Хотя 20 евро, я думаю, можно поторговаться, за 10 взять, если повезет. Почему бы нет? Для меня тема часы совсем новая. Вот пробую немножко понять, историю почитать, плюс кто, где, когда производил. Кстати, здесь помимо часов есть еще и они отбивают. То есть это прикольно. Так, ладно. Вроде рабочие, да? Сделано в Германии. Ich kann das 10 geben. Sonst за 10 евро, ребята, забираю. Прикиньте, классные часы, рабочие. Мне они понравились. Посмотрите, такие две фигуры. Очень даже интересно, я думаю, для своего сада взять. Ну, was machen wir? 10. Ja? 12? За 12 евро, ребят. Классная цена. Две фигуры 12 евро, ребята. Это просто шикардос. Потому что я пока нес, увидел, что здесь можно подсоединить фигуру. Есть шланчик. Вот, это как фонтан можно сделать. Также и здесь. Да, ребятушки, не с того я края сегодня начал. Мне надо было начинать сегодня идти именно отсюда. Посмотрите, сегодня приехала коллекция. Третьяковская галерея, да, приехала к нам? Галерея. Откуда взял? Wo hast du alle Bilder genommen? Einmal. Столько картин. Так, повреждения есть. Там рама поврежденная. Посмотрите, вообще... Hamburger Maler. Hamburger Maler? Sehr gut. Он говорит, что это гамбургские художники. Блин, офигеть, тут всего столько, ребята. Это на пару тысяч евро здесь. А вот это интересная штука. Деревянная, такая резная. Это я уже отвлекся от... саночки такие резные, деревянные. Was kostet? 40 евро, блин, ну дорого. Да, красивая. Есть симпатичные картины, но цены, конечно, у него как в галерее, если что. Я вот смотрю просто. Я офигеваю. Пока я смотрел картины, подошел человек, который взимает плату за место, и сейчас с этого продавца хочет 140 евро, прикиньте, за место. 140 евро, ребята, он еще ничего не продал. То есть он только разложил свои товары и решил заняться бизнесом, а уже пришли и ему говорят, плати 140 евро. Посмотрел картины, но ничего такого интересного нет. Или рама имеет большие повреждения, или картина порезана. Вот единственная большая картина, она такая темная.
Она под стеклом. Раму я буду реставрировать, придется подкрасить. Но она очень интересна, потому что под стекло ее специально поставили, чтобы она не испортилась. То есть мы видим, что есть какие-то повреждения минимальные, но она очень старая, это хорошо. И она, знаете, какого года? 1923 года. Das ist 30 Euro Minimum. Так что беру 12, bitte schon. За 12 евро. Классная картина. Нашел я все-таки сокровище. Уходя, я еще одну картину видел, но здесь есть повреждения. Картина красивая, мне понравилась. Так, тут я уже вижу косяк. Он говорит, типа 30-25 бери. Но я уже вижу здесь вот в самом центре краска от холста отошла. Ну, я уже точно брать не буду. Потому что они очень большие повреждения имеют. Ну, это нереально все восстанавливать. А так это альпийский такой вид красивый. Это в Альпах, Австрия или Германия. Но даже сама рама, она тоже красивая. Ее можно восстановить, в принципе. Но как они так? Где они их хранят? Это вообще жесть, ребят. Это просто жесть. Смотрите. Вот как так можно? На самом видном месте. Ни в уголке, нигде. А прямо посередине. Какая-то шапка старая из 19 века. Прикиньте, там еще герб есть. Это реальная шапка. Вот с такими павлинным хвостом носили раньше. Прикиньте, тут еще и украшения есть. Обалдеть. Просто вам покажу. Покупать я, конечно, это не буду, но это все-таки история, ребята. Головные уборы. Вот женщины раньше так носили. Очень прикольно. Ребятушки, все, моя прогулка подходит к концу. Ходил долго, упорно, был дождик. Многие продавцы закрыли свои товары пленкой, так что немножко так дождик смазал прогулку, а так все понравилось. Даже камера успела сесть, вроде заряжал на 100%, но не хватило заряда. То, что я не успел снять, я купил еще зеркало Муран Глаз. Кто знает, есть одноименный остров в Италии, Муран. И раньше там жили эти мастера на этом острове, изготавливали такие красивые изделия. И они были невыездные, потому что боялись потерять свою тайну по изготовлению зеркал. И вот Италия долгое время находилась в лидерах или была монополистом изготовления зеркал. Так что до сих пор Муран Глаз ценится во всем мире. Я купил зеркало среднее за 15 евро, хотели 20, немножко скинул. Все элементы на месте. Такая цена в интернете где-то от 200 евро и выше. Также я купил часы. Часы для меня новая тема. Я в этом не эксперт, сразу говорю, профан полный. Но потихонечку покупаю самые дешевые часы. Вот опять за 10 евро взял, чтобы посмотреть механизмы, марки разобрать. Кто производил, какие часы ценятся. То есть при покупке я уже разбираю, да, вот эти все тонкости и как бы немножечко набираюсь опыта. Может быть, когда-нибудь дойду до часов поболее богатых из бронзы или еще чего-то. Так что давайте подписывайтесь, смотрите новые видео, пишите свои комментарии. С вами был Андрей. Всем пока.